Мета благодійного фонда ⁇ захисник вечественной реактивных в критический момент ⁇ врятувати жизнь военнослужащих наголосив міністр голосов Министра обороны Украины. Я дал распоряжение о создании благодейного фонда ⁇ Защитник Отечества-Спасатель ⁇ именно с целью, которая будет направлена на поддержку военнослужащих. Вы знаете, у меня есть пример. В Севастополе действует фонд. Которая оказывает поддержку как ветеранам, пенсионерам, так и студентам, талантливой молодежи. И есть фонд, который называется Спаси жизнь. И вы знаете, его необходимость подсказана тем, что когда ты спасаешь жизнь ребенку, кому-то еще. Ведь бывают экстремальные ситуации, когда необходима быстрая и резкая помощь. В чем это выражается? Когда Попадает кто-то в аварию. Врач, он да, может сделать своими руками качественную операцию. Но без медикаментов, без приборов эта операция будет неэффективна. И вот в этот момент необходима финансовая поддержка на медикаменты, на какие-то препараты. И вот фонд как раз будет выступать этим спасателям. В прошлом году спасено было... Более 20 жизней.